Пришел пылесос. Сейчас вскроем. Пылесос Xiaomi. С Китая, с Алиэкспресса. Вот, посмотрим, что здесь есть в этой коробочке. Упакован хорошо. Так, такой вот коробец. Открываем. Шло 3 дня, кому интересно. Здесь инструкция. Так вот запаковано все. Вот красавчик. Так, в общем, сам пылесос в коробке, 220 переходничок. И вот такая вещичка. В конверте инструкции, все на китайском языке. То есть только по картинкам можно о чем-то судить. Вот, картиночки всякие, все на китайском. Вот. Убираем все обратно. Также в комплекте кабель. Вот такой кабель. С китайской вилкой, на переходник есть. И такой гребешочек. Включим кабель сюда. Вилочка подходит, кабель мягенький. Пылесос, все запломбировано. Так вот выглядит. Чик. Инструкция. Вот. Ну тут по картинкам, судя, типа содержимое в помойку выбрасывай. Открывается. Такой для мусора сборничек. Чик.
Щелк. Что, попробуем? Включим на кнопочку. Кнопочку включения. Вот грязно. Посмотрим сейчас, что почистить. Это рыба какая-то была, что-то чипсы. От кошки. Смотрим, как бы по-китайски лопочет. Прикольная вещь. Че, он подъехал заряжаться, по-моему, на зарядку. Короче, он хочет жрать. Чик. Попер убирать. Посмотрим, как будет чистить. Носки попер. Носки. Носок. Отдай носок. Запутался в проводах. Кошачьи волосы на ура. Так, часть оставляет какую-то.
取下主刷，清理刷毛及轴承。 Че, уже полный? А? Че-то ругается. Смотрим. А, носок. Носок это минус. Ставлю минус балл за носки. Носки будут валяться. Все, пипец. Поехали дальше. Так. Тут уже вот собралась пыль. Но еще пока немного, пусть дальше. Так. Поехали дальше. Посмотрим, как кошка будет реагировать. Ну-ка. Ну-ка. Смотрим. Кошка убежала. В общем, что хочу сказать. Крупные предметы он не засасывает, он на них останавливается. Это минус. То есть, пока не вытащишь сам, то есть, ну, крупные надо собирать заранее предметы. А так мелочевку собирает. После обычной уборки можно вполне использовать для пылесборника. Нормально. Вот сейчас опять что-то насосал. Вот. Мелкие вещи собирает. Остается пыль. Вот. То есть уже отдельно. Все, ребят, все. Такая чудо вещь.